Природа расцветает весной многоцветием своих цветущих деревьев полей, а художники вот как-то дарят этому миру красоту цветов своей творческой поэзии. Вот эта вот выставка есть творческим отчетом как бы вот той любви, которую мы дарим миру натюрморты, пейзажи, композиции молодых художников и нашего возраста представлены на этих стенах. За что я люблю Житомир, житомирских художников, что у каждого своя тема, у каждого свой кусочек любимой вселенной. Каждый изображает ее, кто лес, кто поле, кто натюрморт, кто какую-то композицию. Вот. А я вот в последнее время немножко сравниваю этнографию Украины с этнографией Индии. И вот мне приятно бывать на индийской земле и писать там Украину, а тут писать Индию. Ну вот, вот э, сейчас выведены на выставке одну из моих работ, это прошлого года ⁇ весна в Индии ⁇ Она мне как всегда грустная, потому что вот жизнь грустная, вот за весной следует сразу. Осень и зима, и вот как-то зимы и осени немножко побольше. Вот. И вот такой же утомленный вол, это земное воплощение вишни, вот он наработался, наработался, как индус, и прилег отдохнуть, пока его опять не запрягут и не погонят по этим бесконечным, прекрасным землям Индии, вот умножать урожай, кормить их население и давать возможность художникам с Украины э, видеть новые сюжеты. И также вот предметы... Для рам. я их привожу оттуда, специально выбираю, или покупаю в лавках, или нахожу на пляжах. Даже вот из пальмового дерева весло. Вот не знаю, вот можно золото привезти вставить, но у меня не такое милое, любимое, как вот кусок вот этого дерева, которое долго рос на берегу океана, потом заботливая. Любящая свой род рука индуса превратила его в весло. Поплавки индийские, остатки индийских сеток. Представляете себе, оно все было там, оно слышало ветры, шумы этого океана, было в этих индусских намоленных, красивых шоколадных руках. Ну вот, привез, вставил и любую